Чого я чекаю? Ну, перше, я чекаю миру, злагоди. Ну, вважаю, що щось, можливо, зміниться в економічному житті. Ну і взагалі, якось ми не будемо настільки орієнтованими кудись на схід. Більше повернемося до якихось там і своїх цінностей, і візьмемо краще те, що є у Заходу. Ну, такого, чогось такого. Это то, чтобы наступил наконец-то мир. Это ждут все, и всем сердцем этого желают каждому, кто живет в нашей стране. Ну, чтобы, наверное, вообще войны не было. Все, все закончилось. Мир. Мир в семье, в стране, в мире. Я только мира хочу. Только мира. Чтобы перемены хорошие были, чтобы все хорошо по Украине было. Та й все. Щоб та вся війна кончилася б у нас. Та й все. Ну, в першу чергу, мабуть, міра, рішення питання з Кримом, окупованими територіями. Ну, тобто... Ну, хочеться, щоб війна закінчилась побыстрее. Хоча там ніхто не хоче цього. На Востокі. Я сама з Востока, я знаю, як там к этому относяться, дуже тяжело. Дуже тяжело з ними розмовляти, і взагалі уговорити їх невозможно. Міра нам всім. От економічного росту в нашій країні, Україні. Ну і здоров'я всім. Україна пила мило, да? Не воювай, талуга-талуга. Любіть талуга-талуга. Правда? Ну, звісно, всі хочуть, щоб закінчилась війна поскорее, це во-первых. Во-вторых, чтобы, ну, как-то пенсии немножечко повысились, потому что, ну, все тратится на лекарства и на батареи. Мои ожидания, в первую очередь, чтобы закончилась война на Донбассе. Это самое главное. Ну и второе, конечно, если правительство не поборет коррупцию, я тоже хоть уже пенсионер, но я еще понемножку часто правительством занимаюсь, то, конечно, придется что-то с правительством делать. А так у нас хорошая, богатая страна, все есть. И у нас все будет. Надеюсь, все наладится. И все. Экономика поднимется, доллар перестанет расти. Войну наконец-то закончим, и все у нас будет хорошо в стране. Вот и правильно все сказал, и нема что добавить. Нема что добавить. Воссоединимся все со всеми. С Крымом и с Донецком, с Луганском. Надеемся, что люди будут все вместе с нами. Мира в Украине. Здоров'я людям, не знаю, і всім щастя.